Также в ходе поездки в Усть-Цилимский район Владимир Уйба и заместитель министра культуры России осмотрели новый социокультурный центр, открытие которого планируется в августе этого года. Строительство ведется в рамках соглашения о сотрудничестве с нефтяниками. Новое здание модульного типа с концертным залом на 100 мест, библиотекой, гардеробом, гримерной и тепловым пунктом. Проект обошелся в 37 миллионов рублей. Планировалось, что социокультурный центр сдадут к концу 2018 года, но из-за нарушений, выявленных в ходе строительства, сроки перенесли. Сейчас на очереди работы по благоустройству и устранению протечки на крыше. Зимой не выдержала нагрузки стропильная система. Кроме творческих коллективов сельского поселения, здесь будут проводить мероприятия Совет ветеранов, детский сад и кадетская школа. Именно ориентирована на школу, на учащихся, на педагогов, рядом детский сад через дорогу. То есть это будет вообще многофункциональным таким центром культурной, образовательной, причем еще и спортивной жизни. Потому что здание, которое было в старой библиотеке, старая библиотека находилась, мы ее отдаем под лыжную базу. То есть мы ее ремонтируем, проводим там воду, все, вот, которую показывали. И получается, что здесь как бы вот ориентирована вся социальная жизнь сельского поселения Коровья-Ручей. Владимир Уйба осмотрел и новый детский сад в Усть-Цилиме. Здание построено несколько лет назад, но ввод постоянно откладывался. Сегодня строительные работы завершены. Получено разрешение на ввод здания. Сейчас в учреждении устраняют нарушения, выявленные Роспотребнадзором и Госпошнадзором. Новое двухэтажное здание, напомним, вмещает 6 групп, 2 зала: спортивный, музыкальный, пищеблок, медицинский кабинет, прачечную. Открыть садик на 120 мест планируют 1 сентября.